Я долго считал, что нет ничего спокойнее, чем работать смотрителем в национальном парке. Особенно в горах Апалачах, где могучие склоны и обширные леса дарят уединение и красоту, а воздух так чист, что кажется нереальным. Меня зовут Александр. Может показаться необычным, что я, человек с русским именем, работаю в американской глубинке, но у каждого из нас своя история. Я переехал в Соединенные Штаты несколько лет назад, осел в горах, по счастливой или несчастливой, сейчас уже не знаю, случайности, получил должность смотрителя в одном из национальных парков, прославленных своими дикими лесами и минимумом цивилизации. Живу я, разумеется, не в городе, а на территории самого парка, в небольшом домике, который выделяют сотрудникам пара комнат, кухня, примыкающая гостиная и рабочий уголок, где стоит мой стол, ноутбук, рация и шкаф с материалами, которые нужны для отчетов. Отсюда до ближайшего центра для посетителей, где принимают туристов и дают им информацию, несколько километров по лесной дороге, иногда непроходимой. Другие смотрители располагаются чуть дальше, у каждого свой сектор. Моя обязанность – патрулировать определенную область, проверять целостность троп, приглядывать за животными, помогать случайным путникам, если кто-то потеряется. Зимой народу меньше, но даже летом эта часть гор не слишком популярна, потому что удобных подъездов мало, а природа довольно сурова. Я всегда любил тишину, когда вокруг нет машин, нет людских криков, а только шорох ветра в кронах, пение птиц, иногда шум ручья. Первое время я наслаждался работой. По утрам я вставал, готовил себе легкий завтрак, садился на вездеход или шел пешком по служебным тропам, осматривал, все ли в порядке, не упало ли дерево, не случилось ли обвала. Днем иногда встречал туристов, указывал им дорогу, предупреждал о медведях или о последствиях выхода за пределы разрешенной зоны. Вечерами записывал в журнал данные о погоде, температуре, активности животных. Спокойная жизнь, которая мне нравилась. Но пару месяцев назад все изменилось. Я даже не помню точной даты, когда впервые услышал странный стук у себя под окном. Это произошло ближе к концу лета. Тогда ночи здесь становятся прохладнее, звездное небо ясное, а воздух пропитан запахом хвои. Я легко засыпал, но вдруг пробудился в районе 3 ночи, услышав настойчивое тука-тук по стеклу. Сначала решил, что эта ветка бьется, ведь иногда ветер с гор приносит сильные порывы. Но просунувшись к окошку и слегка приоткрыв занавески, я заметил, что никакой ветки там нет, да и дерево стоит метрах в 10. Осмотрел снаружи фонариком – никого. Списал на случайные звуки. Спустя еще неделю ситуация повторилась. Стоило мне уснуть, я среди тишины вдруг различил стук. Подбежал к окну. Пусто. Мне стало не по себе. Следующей ночью все происходило в том же духе. Теперь стуки бывали не раз, а 2-3. И появились новые особенности. Например, они звучали в разное время. Иногда сразу после полуночи, иногда ближе к 4 утра, будто кто-то выжидал. Стук то был легким, как кончиками ногтей, то довольно громким, почти как удар костяшками пальцев. Меня это откровенно пугало, ведь не хотелось найти неожиданного незваного гостя у своей двери или окна. Я человек не особо пугливый, но стал нервничать, почти не спал. Начал мучить себя мыслями, может, какой-то странный человек из леса. Или зверь, проявляющий атипичное поведение. Когда я в очередную ночь услышал стук, схватил фонарь и буквально ринулся наружу. Но никого не увидел. Пустая полянка, луна светит на траву, деревья неподвижны. Никаких шагов, никаких животных. При свете фонаря тоже ничего. Если бы медведь подошел, были бы следы или шум, да и зачем ему стучать? Лисы, еноты, они не ведут себя так. Я подумал, значит, человек. Но кто и зачем? Спустя неделю таких появлений я поставил снаружи пару ловушек, обычные безопасные капканы, в которые животное попадает лапами, но без особого вреда. Расставил приманку. Мало ли, вдруг енот или барсук где-то рядом. Ловушки оказались нетронутыми, а стук – нет. Прошло еще немного времени, и стук стал отчетливее. Не какой-то хаотичный,
а иногда ровный, будто в такт моему дыханию. Я немало читал о мистических историях в Апалачах. Здесь с давних пор ходят слухи про призраков-шахтеров, горных духов, оборотней. Мне казалось, что это все фольклор. Но уже тогда я обратил внимание на один жуткий факт. Когда слышался стук, в моем доме температура падала на пару градусов, как если бы какой-то холодный поток или присутствие проникало. Притом все окна и двери были закрыты. Я перепроверял. Происходило что-то нехорошее. Со своим коллегой, назовем его Максим, хотя в США его звали Мэтт, но мне проще переводить как Макс. Я однажды поделился, сказал, что слышу странные стуки. Макс лишь посмеялся, вероятно, это древесные ветви, дождь по водостоку или енот лазит. Но я говорил, нет, друг, это совсем другое. Четкие звуки, как будто пальцы по стеклу, да еще в разные часы ночи. Макс советовал мне больше отдыхать и не выдумывать. Я и сам пытался убедить себя, что все это нервное. Но примерно через месяц, когда наступила буря, дождь лил как из ведра, раскаты грома будили меня. Случилось нечто, что заставило отбросить рациональные объяснения. Я читал книгу при свече «Электричество в домике бывает нестабильным во время гроз», как вдруг услышал громкий стук прямо среди раскатов грома. Подскочил, подумал, ну это точно не ветка. Стук повторился, низкий, почти вибрирующий. Я схватил фонарь и в порыве ярости рванул к окну, собираясь прижать лицо к стеклу. Но в тот миг сверкнула молния, озарив улицу на мгновение, и я на заднем плане увидел тонкую, высокую фигуру, стоящую у самого окна. Всего доля секунды, но я различил что-то прямо за стеклом, бледное, вытянутое, с неестественными пропорциями. Когда молния погасла, я вскрикнул и отпрянул. Еще через миг я бросился вперед, осветил улицу фонарем, но фигура уже исчезла. Меня затрясло. Точно видел голову или плечи, но никак не мог представить, какой зверь так напоминает худого человека. Дождь хлестал, и я выбежал наружу, несмотря на холод, в одной куртке. Обыскал дом кругом. Пусто, никаких отпечатков. Но разве буря могла за секунды смыть следы? Возможно. Я был в таком шоке, что еле заснул к утру. После этого попытался еще сильнее укрепить окна, запирать дверь на все засовы. Но стук продолжался, то громче, то тише. И всегда происходил после захода солнца. У меня нарастало чувство, что меня дразнят, пытаются довести до нервного срыва. В день я ходил на работу, выполнял задания, но был бледен и раздражен. Коллеги начали спрашивать: «Ты болен?» Я отшучивался. Наконец я расспросил одного старожила, деда, который провел всю жизнь у подножия гор. Он сказал: в этих местах водятся те, кого лучше не звать. Некоторые слышат, как по ночам стучат пустые люди. Это их так прозвали. Никогда не открывай им. Я поинтересовался, что он имеет в виду. Старик лишь покачал головой. Говорят, если открыть окно, они придут за твоей душой. Звучит как бабушкины страшилки. Но тогда я уже не мог просто отмахиваться. Месяц подходил к концу, а я не находил решения. Коллега Макс приходил как-то ко мне днем. Смотрел, может, ветка трется о карниз, но ничего не нашел. Предположил, что это может быть какой-то нелегал, живущий в лесу, пугающий меня ради смеха. Тогда я поставил камеру с датчиком движения у окна, чтобы поймать этот момент. Но каждое утро обнаруживал, что камера выключена или батарея разряжена, а на карте памяти ничего. Словно техника отказывалась именно в часы стука. Мое эмоциональное состояние заметно ухудшилось. Бессонные ночи, постоянный страх, что прозвучит очередное тук-тук. Вскоре все стало еще хуже. В ту ночь я дремал, когда в районе 3 утра раздался не просто стук, а целая серия постукиваний. Проснувшись, схватился за фонарь. Но прежде чем я встал, услышал тук-тук-тук-тук-тук-тук. Будто некий ритм. Я подошел, приподнял занавеску. В свете луны ничего не увидел. Но в какой-то момент заметил тень, скользнувшую сбоку дома.
Сердце колотилось. Я прыгнул в коридор, чтобы выглянуть из другого окна. Пустота. Вернулся. На стекле у того окна, откуда все началось, виднелось нечто вроде размазанного пятна, словно кто-то провел ладонью по стеклу. Снаружи ли и изнутри? Я не мог точно понять. Спустя 2 недели случилось новое потрясение. В одном из вечеров шел проливной дождь, и вдруг около часу ночи я услышал стук не у окна, а у входной двери. Как если бы кто-то тихо, но настойчиво стучал костяшками пальцев. Я подкрался, держа ружье. У меня имеется оружие для самозащиты, с разрешения начальства, ведь в лесу могут быть волки или медведи. Стук продолжался. Тук-тук-тук. Я затаил дыхание. Потом раздался скрежет, будто ногтями по дереву. Когда я резко открыл дверь, хотя дед мне советовал наоборот не открывать, никого не оказалось. Лишь темный сумрак крыльца. На мокром дереве двери остались еле заметные полосы, как от острых когтей. Пробежавшись под дождем вокруг дома, опять-таки никого не нашел, никаких следов. Но заметил 2 странные вмятины в земле, будто отпечатки узкой ступни, и они быстро превращались в лужицы под дождем. Я не знал, кто способен так бесшумно исчезать. Со временем стал замечать сопутствующие явления. В ночи, когда слышался стук, иногда радио или рация начинали выдавать помехи, свет мог мигнуть, хотя не было причин перебоев. Все это говорило, что имею дело с чем-то необъяснимым. То ли оно влияло на электроприборы, то ли это совпадение. Но я уже устал сомневаться, все указывало на потустороннюю природу. Собравшись с духом, я устроил настоящий продленный пост, не ложился спать, зарядил ружье, поставил мобильный телефон на видеосъемку, направив на окно. Сидел, почти засыпая, зато готов поймать момент. Где-то в 3 ночи, когда глаза у меня слипались, раздалось четкое тук-тук-тук. Я встрепенулся, включил яркий фонарь, в ту же секунду телефон отключился. Успел увидеть боковым зрением тонкий силуэт за стеклом. Метнулся туда, но было поздно, силуэт исчез. Мой телефон как будто перегорел, аккумулятор высадился. Я проверял его днем, он был заряжен. Что ж, опять пустая попытка. Еще через несколько дней я, отчаявшись, решил пригласить Макса переночевать у меня. Пусть сам услышит и убедится, что это не плод моего воображения. Макс приехал, мы поужинали, поговорили. Я предупредил, будь готов, иногда оно появляется глубокой ночью. Он, казалось, не верил до конца, но не отказывался проверить. Устроился на диване. Я в спальне. Поначалу все шло тихо, и я уже думал, что этой ночью, как назло, ничего не случится. Но в половине 3-го резкий стук у окна в гостиной разбудил нас обоих. Макс вскочил, переспросил: «Ты слышал это?» Я чуть не выронил фонарь, побежал к окну. Пока добежал, стук оборвался. Макс выглянул в окно. Ничего. Обежал вокруг дома. Пусто. Он вернулся с большими глазами. Это реально четкие удары, не похоже на ветер. Так хоть кто-то поверил мне. Макс переночевал до утра в напряжении. Утром сказал: «Да, это очень странно. Может, это какой-то человек-невидимка или зверь, у которого хитрые повадки. Нужно сказать начальству». Мы сообщили наверх. По ночам неизвестное существо стучит и пугает. Проверять бесполезно. Исчезает. Начальство, конечно, не поверило в мистику, посоветовало вызвать рейнджеров на рейд. Пригнали нескольких человек с собаками, те пошли обследовать лес ночью, оставив меня в домике, чтобы оно могло появиться. В ту ночь не было ни звука, ни одного постукивания. Собаки ничего не взяли. После этого они удалились. Начальство решило, что это какие-то мои фантазии. Я уже собирался за свой счет брать отпуск, потому что нервы на пределе, а ночью не могу сомкнуть глаз. Но я человек, которому не хочется признавать поражение. Остался. Говорил себе: разберусь сам. Поставил более серьезную ловушку, капкан с зубцами. Пусть это жестоко, но иначе не знал, что делать.
Замаскировал его у стены под окном, где чаще всего слышался стук. Расчет был, если оно подойдет, попадется в капкан. Ночью, часов около 4, меня разбудил металлический лязг. Я рванул туда. Капкан сработал, но пуст, не было живого существа, только какая-то странная субстанция, словно полупрозрачная масса на зубцах. На глазах она испарялась, таяла, оставляя лишь влажное пятно. Не успел я зафиксировать, капкан оказался чист, будто ничего не было. Ощущение, что это создание способно менять структуру тела или каким-то образом ускользать из западни. С каждым днем ужаса прибавлялось. Я начал замечать, что иногда стук появляется сразу в нескольких местах. В спальне, в гостиной, потом возле двери, словно оно бегает вокруг дома. Однажды я услышал громкий стук, поднялся, а в это время в другом окне раздался другой звук. Я кинулся туда, потом обратно. Кошмар. Я понял, что оно играет со мной, вызывая панику и страх. Если такие сущности питаются эмоциями жертвы, то я был идеальной кормушкой. Я ведь уже трясся при каждом шорохе. Поворотный момент наступил, когда во время грозы, а в Апалачах грозы бывают зловещие, я вдруг различил в стуке слово. Да, звучит безумно, но беуто сквозь звуки ударов пролезал приглушенный шепот. «Открой, впусти меня». Я замер, сердце застучало так, что заложило уши. Если раньше я считал, что оно не умеет говорить, то теперь понял, оно может пытаться вступать в контакт. Но понимал и то, что, согласно всем страшным легендам, откроешь дверь и быть беде. Я прокричал «Уходи!». В ответ раздался булькающий хрип, почти смеющийся, и затих. Когда я осмелился заглянуть наружу, увидел только мерцание молний, бьющих по гребням горы. Наутро, выйдя, я отметил около окна влажные следы, примерно похожие на следы ног, но очень узкие и с удлиненными пальцами. Я попытался сфотографировать, но фото вшло смазанным. К тому же через пару минут следы пропитались водой и исчезли. Несколько раз я пытался рассказать коллегам, но они слушали скептически. Макс меня понимал лучше, но и он говорил: «Я не знаю, что это. Надо уходить, Саша. Это ненормально». Я колебался. Работа здесь – моя жизнь. Через пару дней я вновь предпринял попытку все заснять. Купил новую камеру с ночным режимом, поставил ее на подоконнике с включенной записью. В полночь сел за стол у другой стены, в темноте, чтобы не испугать его. К часу ночи появился легкий стук. Я замер. Стук стал громче, потом раздались 3 четких удара. Камера писала. Но внезапно я услышал треск электроники, быстро подбежал. Камера отключилась, будто перегорел блок питания. Она была включена в розетку. Еще и запахло горелым пластиком. Стук исчез. Я вскрыл камеру утром, плата внутри оплавлена. То ли скачок напряжения, то ли что-то иное. Флеш-карта была пустая, как будто форматирована. Будто оно не дает себя запечатлеть. Так прошел уже 2-й месяц. Я чувствовал себя на грани безумия. Почти не ел, похудел. Казалось, что эта история никогда не кончится. Сетуило не задремат. Мог проснуться от навязчивого тук-тук-тук. Стоит мне подскочить, все стихает. Ночью температура дома падала. Иногда я замечал, что даже пламя свечи по-другому мерцает, когда оно стучит. Будто воздух становится тяжелым, пропитанным неземной силой. Если бы я не находил хоть каких-то микроскопических следов, подобие слизи, отпечатки, я бы считал себя сумасшедшим. Но факты свидетельствовали, что присутствует что-то сверхъестественное. В один из вечеров я решился: пущу его, посмотрю, что произойдет. Страшная мысль, но в отчаянии. А вдруг это человек, нуждающийся в помощи, или дух, который необходимо умаслить? Подобные бредовые идеи лезли в голову. Но вспомнив рассказы старика об опасных ночных сущностях, а также общую логику, я все же не решился на это. Подпускать такое создание к себе без защиты. И что потом делать,
если оно окажется в доме. Скоро наступила самая тяжелая ночь, когда мне пришлось столкнуться с ним почти лицом к лицу. Я не люблю вспоминать подробности, но постараюсь описать все, чтобы вы почувствовали весь ужас. В ту ночь я дежурил, готовясь к очередному стуку. Часы показывали около 2, я сидел в гостиной без света, чтобы видеть улицу. В окне бледный лунный свет освещал кусты, траву. Вдруг у меня за спиной, в другом конце комнаты, раздался стук не у окна, а у стены, где, казалось бы, снаружи одни доски. Я обернулся, стук повторился уже у окна, и тут мое сознание пошатнулось, будто оно мгновенно перемещается. Я выскочил в коридор, захватил ружье. И застал такую картину. В спальне, у окна, высовывается длинная сероватая рука с тонкими пальцами, словно скребет по стеклу. Я взвыл от ужаса, направил ружье. Рука исчезла. Открыл окно, высунулся, ничего. Закрыл, повернулся. Слышу стук уже в гостиной. Мной овладела паника, я побежал обратно, а там возле второго окна мелькает силуэт. Высокий, худой, с нелепо вывернутой шеей. Словно видел меня, а потом метнулся вбок. Я выстрелил наугад, прострелив стекло, все зазвенело. В ответ тишина. Стоял я, задыхаясь, посреди комнаты со стеклами под ногами. Потом осторожно выглянул наружу, только ночная темнота. Голова кружилась. А опустился на пол. Едва се держивая истерику. Оно ушло. Так казалось. До утра я сидел в оцепенении. На рассвете, осматривая место, увидел, что снаружи под окном какие-то капли бурой жидкости, полузасохшие. Вскоре они испарились. Наверное, я зацепил его, но оно не похоже на обычную плоть. Окончательно решив уехать, я собрал вещи. Макс согласился помочь. Сказал, что можно будет работать в другом парке или вообще сменить работу, ведь мое состояние угрожающее. Но, как назло, за день до отъезда моя машина вдруг перестала заводиться. Аккумулятор разряжен в 0, хотя недавно менял его, и все было нормально. Попытка прикурить от Максова аккумулятора не увенчалась успехом, что-то в электронике. Я заподозрил, что это тоже оно умеет портить электронику. Макс пообещал приехать вечером с механиком, чтобы отбуксировать мою машину. И вот я остался в доме еще на одну ночь, самую последнюю. И она оказалась ключевой. Эта последняя ночь началась тихо. Но к 3 часам утра мне привиделся звук, словно скребут по крыше. Я подумал, что это просто ветки деревьев, рядом с крышей немного ветвей, но затем они зашевелились, и стук переместился к стене. С громким «бряк» сорвался кусок водостока, который я не успел починить. Я встал, подошел к двери, собирался выглянуть, но четко ощутил, что мне не стоит. Сердце подсказывало «опасно». И верно, в минуту колебаний я услышал, как нечто ходит по крыльцу на медленных, осторожных ногах. Звук шагов был негромким, но тяжелым. Потом стук в дверь, громкий, как кулак. Тук-тук. Меня передернуло. Потом тишина. Затем снова тук-тук. Тогда я сказал громким голосом «Уходи, я не открою». В ответ новый удар в дверь, еще громче, словно предупреждение. Я схватил ружье, прицелился в дверь. Но не хотел палить насквозь. Вдруг выстрел перелетит куда-то и пропадет зря. Неизвестно. Спустя минуту тишины раздался стук в окно на противоположной стороне дома. И этот стук прозвучал так, будто кто-то бьет костяшками пальцев, при этом приговаривая полушепотом «Впусти, впусти». Я стоял в коридоре, проклиная все, не в силах двинуться. Думал, что делать. И вдруг я увидел у себя в коридоре, напротив окна, тень длинная, неестественная, как будто она просачивалась сквозь стену. Я поднял ружье, нажал на курок. Грохот. Свет фонаря у меня в руке заплясал, а тень прыгнула к стене и исчезла. Я бросился к комнате, будто ощущая, что оно перемещается по дому, минуя обычные преграды.
Прибежав туда, увидел, как в открытом окне мелькает часть бледного лица. Казалось, глаза у этого лица совершенно черные, без белков, рот разорван. От ужаса я почти потерял сознание. Существо издало звук, похожий на шипение с бульканьем. Я уже не помню, что точно сказал, но, возможно, вскричал: «Господи, да избавь ты меня!». В этот миг вспыхнули фары за окном, Макс и механик приехали, хотя давно за полночь. Свет от их машины, видимо, ударил внутрь, и существо дернулось назад с громким «хррррр», исчезнув в ночи. Я выбежал к ним, дрожа. Макс, увидев мое искаженное лицо, понял, что я не притворяюсь. Мы втроем обошли дом, пытаясь обнаружить следы. Заметили лишь царапины на двери, свежие. Механик, человек пожилой, сказал: «Вы тут с чем-то недобрым столкнулись, ребята. Зря вы еще живете в этой глуши». В итоге Макс настоял, чтобы мы срочно уехали в их машине. Я бросил почти все в домике, взял только самое ценное. Мы помчались по ночной дороге, оставив дом пустым, двери я даже не закрыл на замок. Мне было безразлично. Наутро я оказался в городке у знакомых, выпил кучу успокоительного. Макс рассказал начальству, что у меня серьезные проблемы, возможно, что-то сверхъестественное. Начальство покачало головой, но не возражало мне оставить работу досрочно. Я сказал: «Увольняюсь», отдал ключи. Уже месяц живу в городе, снимаю угол. Слава богу, никто не требует вернуться. Домик там так и стоит пустой. Наверное, кто-нибудь другой появится. Или закроют. Меня это не волнует. Я рад, что сбежал. Однако кошмары преследуют меня. По ночам бывает, что просыпаюсь от воображаемого стука. Бегу к окну, а там лишь фонари улицы. Сердце колотится, страх не ушел. Я боюсь, что оно может однажды меня найти здесь. Хотя, возможно, ему нужно именно то место в Апалачах. Вдобавок Макс сказал, что после нашего отъезда никто не жаловался на стуки. Может, существо искало конкретно меня, охотилось. Может, раз я не впустил его, оно не смогло взять мою душу, и теперь, потеряв интерес, выберет другую жертву. Люди, которым я рассказывал, делятся, часть не верит ни на грамм. Другие советуют почитать легенды коренных народов о духах, кто стучит, проси открыть окно, будто у них нет собственной жизненной силы. Некто уверяет, что это проклятые блуждающие души. Я уже не хочу углубляться. Главное, что я выжил и выбрался. Порой я жалею, может, стоило хотя бы добыть доказательства, фото, видео. Но все попытки либо проваливались, либо техника ломалась, либо тварь ускользала. Не думаю, что кому-то было бы легко поверить. Даже Макс свидетельствовал лишь звуки, да общее безумие. Лица твари он толком не видел. А я видел. И никогда этого не забуду. Теперь, когда мне снятся горы, я просыпаюсь в холодном поту. Слышу эхо «тука-тук, впусти меня». И в этом кошмаре всегда знаю, если впущу, то все, конец. Люди – странные существа, которые лезут в чащу, считая, что все там безопасно и подвластно. Но горы Апалачи хранят много тайн, и мои ночные стуки – всего одна из них. Может, где-то на другом участке парка кто-то еще слышит подобные звуки, дрожа и пытаясь их объяснить енотами или ветром. Боюсь, что когда-нибудь сообщение о пропавшем смотрителе потрясет округу, и никто не найдет его тело. И тогда легенда о стучащей твари вновь выплывет. Я не знаю, верите ли вы в эту историю. Но если окажетесь в уединенном домике посреди гор, услышите легкий стук в окно в час ночной, не подходите. Не смотрите на того, кто за стеклом, не отвечайте шепотом. Закройте уши, зажгите свет, молитесь, если хотите. Только не пускайте эту мерзость в свой дом. Или бегите, если у вас есть возможность. Я хотел бы сам так поступить с самого начала, а не сидеть 2 месяца в ожидании этого кошмара. Возможно, со временем я все это забуду,
пойду дальше. Но пока что страх и воспоминания слишком сильны. Иногда я ловлю себя на том, что по привычке вслушиваюсь в ночную тишину своей съемной квартиры, ожидая тука-тук. Соседи меня по меньшей мере не поймут, если я начну бегать по коридору с ружьем. Здесь, среди людей, я чувствую себя чуть спокойнее. Но внутри осталось ощущение, будто оно связано со мной тонкой нитью. Словно я остался ему должен. Надеюсь, что это лишь мрачные фантазии. Что ж, это все, что могу рассказать. Если кто-то прочтет мой исповедальный текст и похихикает, ради бога, может, и сам бы я лет 10 назад также посмеялся. Но жизнь иногда подкидывает нам встречи с непостижимым. Ох уж эти горы Апалачей, скольких они видели, о скольких тайнах молчат. И мой несчастный домик со стертыми следами на подоконнике – лишь крохотный эпизод их истории. Думаю, никто не будет сильно сожалеть о моем переезде. Может, вместо меня пришлют человека, у которого это не появится. А может, появится у него. Я уже не хочу знать. Главное предостережение, которое я вынес, ночной стук у вас за окном, это может быть не просто зверь и не безобидный человек. В Апалачах, да и не только там, с давних пор ходят легенды о сущностях, что стучат, чтобы выманить, напугать, а затем завладеть человеком. Особенно в одиноких жилищах без соседей. Не дайте страху пересилить ваш здравый смысл. Не открывайте дверь, не идите на голос. Не пытайтесь сфотографировать или заговорить с ним. Ибо это может стоить вам разума, а может и жизни. Когда все случилось, я почитал местный фольклор, нашел записи о пустых людях. Они приняли вид, похожий на человека, но их глаза пусты, а кожа бледна. По ночам они обходят жилища, стучатся и шепотом зовут хозяина, чтобы тот открыл. Если человек поддается, существо заходит в дом и забирает его душу. Суеверие? Наверное. Но теперь я понимаю, что, возможно, есть доля истины. Я сам видел человека, точнее, не человека, у своего окна, с черными глазами и выступающими костями под кожей. Трудно поверить, но еще труднее это забыть. Завершая рассказ, скажу, что я обрел куда большую скептическую натуру к спокойствию природы. Люди говорят: «Пойду в лес, отдохну душой». Но лес может хранить не только красоту, но и кошмар. Я не желаю никому пережить то, что пришлось мне. Если кто-то в будущем возьмет мою должность, надеюсь, у него не будет никаких постукиваний по ночам, а если и будут, он умнее меня и сразу сбежит. Мне, к счастью, удалось освободиться, хотя и с подорванными нервами. Хотелось бы верить, что это все позади, но где-то внутри тревожит ощущение, а вдруг это только начало. Так что берегите себя и помните, если к вам стучит неизвестное в час глубокой ночи, не стоит бежать смотреть. Возможно, оно и ждет, чтобы вы распахнули занавес или приоткрыли дверь. Тогда пути назад может и не быть. Я, по крайней мере, прошел через такое, не давая ему приглашения войти. И пусть до сих пор во сне слышу скребущие звуки, жуткий шепот. Лучше так, чем стать пленником в лапах безымянного существа, скитающегося в глубинах Апалачей, в этой древней горной стране, где порой ломаются привычные законы мира и пробуждаются старые силы, о которых цивилизация давно забыла.